Так, всем здравствуйте, с вами Эндербой, и сейчас я покажу, как сделать такой вот камин. Конечно, это не я придумал, я нашел в интернете. Вот как он работает. Нажимаем на рычаг. Вот, пускается шар. Нажимаем. Все. Сейчас покажу, как его построить. Берем кирпичи, потому что с кирпичей как-то лучше выглядит. Поршень. Блока. Ставим поршень. Раздатчик. Задолбаю их. Я отсюда сказал. Прилепляем осветляный. Так, потом ставим шарки, проводим. Так. Ну и подбираем. Подставим. Нажимаем сюда, сюда, откроется раздатчик. Сюда. Так. Затем затем огненный шар. Затем ставим железную пулю. Задолбали уже. Теперь нажимаем рычаг, все работает. Нажимаем еще раз рычаг, он убирает. Ну вот и все. На этом спасибо, с вами был